Мы находимся в медицинском в Пекинском институте Кундавел. Я с большим удовольствием хочу представить своего друга Виктора Панасюка, который практикует Juni Ancibon много лет, обладатель четвертой ступени. Но в отличие от других э, практикующих, он умеет очень умело совмещать практику Джуниансибуна с боевыми искусствами. То, чего, к сожалению, многим нашим практикантам не хватает. Он э, много лет ездит уже на юг Китая, в провинцию Фуджань, изучает стиль белого журавля. И вот первый вопрос, как, как тебе это удается? То есть, насколько это помогает на другому? Так получилось, у нас в семье жена первая начала практиковать. Ну и мне стало интересно, чем она занимается, я решил посмотреть. В то время я считал, что я очень хорошо разбираюсь в энергетике, mm -hmm. такой внутренний человек. Мне казалось, что я такой уже Продвинутый. Продвинутый там человек, ну и я просто подошел к учителю и сказал, можно я сразу на вторую ступень сошла Вторая ступень. Он посмотрел на спокойно, говорит, можно. И вот мое первое удивление, когда по второй ступени держишь на пути второго дончания руки, и я их держу с трудом, а бабушка рядом стоит и улыбается. Я чувствую, что я ей вообще, ну я так подсматриваю, смотрю, что ей очень легко. И меня, конечно, это очень сильно удивило. И поначалу для меня очень сложно было, потому что я привык к четким формам. А здесь нужно расслабиться. И вот этого расслабления мне как раз не хватало. И очень, ну, достаточно долго, 4 или 5 месяцев я с большим трудом практиковал. То есть я как бы э, решил, что я все-таки научусь стоять в этом дереве, научусь сидеть в янце, хотя мне было очень тяжело. И потом постепенно... На очередном семинаре мастера я почувствовал, вот какое-то во мне произошло изменение, я почувствовал, как можно входить в состояние цикл. Совмещать мне как-то несложно, потому что одно другому помогает. Uh -huh. И э, вообще, как бы правильная практика была в искусств китайских это активная медитация. Но сделать голову тихо, когда ты делаешь какие-то активные действия, очень тяжело. А когда ты занимаешься тихой практикой, ты как бы потихонечку приходишь к этому умению. И потом ну, на скорости ты уже можешь это практиковать. Мне кажется, самое важное в жизни для того, чтобы быть и здоровым, и чтобы быть счастливым, это интерес. Вот если человек в жизни теряет интерес, приходят всякие плохие мысли, за ними болезни, ему трудно совершить какое-то дело. А тут как раз вот ты очень хорошо себя чувствуешь, и когда я начинаю привлекать своих ребят, которые практикуют весь искусства в Челябинске он для меня, например, сразу видно, практикуют он дома или нет. Угу. То есть если вот у него какое-то светлое лицо, значит он сегодня стоял в дереве. А а... Если нет, значит, как бы... бабушка, бабушка свое дело сделала. Я могу да. только добавить, что сейчас Витя стоит в дереве где-то по два часа каждый день. Первый вопрос, который он мне задал, вот как только мы встретились, сейчас не сказал, а ты сегодня в дереве стоял? Я говорю, да, Витя, я стоял, очень хорошо, все отлично. Бабушка как бы тогда сыграла свою роль, и сейчас это дает плод. Ну, вообще да. очень интересно, вот тот первый семинар, э, э, ну, я увидел человека, во-первых, сразу понятно, что он практикующий, потому что очень важно, практикует ли мастер сам, конечно. Потому что очень часто люди практикуют, достигают какого-то верха в своем искусстве, перестают... Расслабляются. Да. Угу. А учитель он как раз видно, что он практикующий, и вот такая очень простая вещь. Она сказала, если вы будете вдруг заболевать, вы скажите простые слова «Космос, космос, помоги». И я вот целый год э -э, простудными заболеваниями не болел. Только он начинался, я ложился и перед сном говорил «Космос, помоги». И вот разумно я И еще я хочу сказать такую вещь. Очень часто дома, когда я практикую, или где-то в других местах, Бывает так, ну устаешь, много перелетов э, какой-то там своей практики, свои проблемы какие-то. И потом, когда ты заканчиваешь например, дерево или тихий цигун, начинаешь вот это действие и прям чувствуешь благодарность здесь Ментану, потому что он смог э, эту ста древнюю систему нам преподнести таким образом, чтобы мы практиковали ее не уходя в пещеру, как uh -huh. раньше это было, потому что да. если раньше человек серьезно занимался цыклом, он социальной жизнью не жил, а сейчас все просто, четко, понятно и только занимайся. Ну и пещера еще тоже впереди, наверное, своя такая уже следующая. Надеюсь. Надеюсь. Да. Большое спасибо. Мы очень рады, что так получилось, что с Витя как раз совпало наша встреча, и чисто случайно, еще вчера даже не знали, что встретимся, что он нашел время приехать специально в Кундавел и даже показал нам вот немножко стиль белого журавля.